Раннее утро на пляже веселым. Бывает и так, довольно редко на счастье купающимся. Ситуация не пляжная, весь пляжный сервис, лежаки, зонтики, дорожки свернут. На море накат. Накат бывает даже когда ветра нет. Ветер разогнал волны где-то, может быть, даже в середине моря. А сюда они уже доходят сами. Повезло тем, у кого на сегодня запланирована экскурсия.